Но, во-первых, я покажу саму книгу, чтобы просто ее, то есть, видели. Вот такая у нее обложка. И, в общем, нестандартное название «Путин и четвертая Россия. Хватит ли президенту твердости для мягкой силы?». Эта книга действительно выпущена к юбилею, но я с самого начала в авторском предисловии оговариваю, что, то есть, она не носит пафосного, так сказать, такого торжественного характера, она не носит географического характера. Вот, она, так сказать, книга аналитическая. И я, так сказать, прошу не, так сказать, обвинять меня в нескромности, но я уже в таком возрасте, когда могу спокойно и смело сказать, что, в общем, это действительно очень серьезная, глубокая книга, которая рассматривает самые разные, так сказать, аспекты деятельности Путина на протяжении 12 лет. Причем эта книга составлена из статей. Я давно наблюдаю за Путиным. Самого Путина я не знаю, я никогда его не видел. Я от него не завишу. Я представляю гражданское общество в чистом виде. Вот, кто я вообще? То есть я вообще 36, я писатель, 36 лет я не служу в штате, то есть я никому ничем не обязан, то есть я независимый человек. Вот, и, ну, то есть я являюсь вот, первым заместителем председателя правления Российского фонда мира и одновременно глобальным экспертом Альянса цивилизаций. Вот мои, так сказать, гражданские, общественные, что ли, это регалии. Больше никаких других у меня нет. И я этому очень рад. Так вот, значит, надеюсь, вы меня не упрекнете в нескромности, если скажу, что это, в общем, интересная, серьезная книга, которая ставит очень, так сказать, глубокие вопросы. И, так сказать, даже начать с самого названия, вот «Четвертая Россия», так сказать, это не для всех понятно, тех, кто не читал книгу. А на самом деле за этим понятием «Четвертой России», так сказать, стоит это анализ, этнокультурный анализ тандема. Отношения Медведева и Путина. Повторяю, этнокультурно, не политически, который это все знают, а это совсем другое дело. Я просто для вас приведу один единственный пример. Значит, там примеров очень много. Вот, скажем, взять такую вещь, как развитие коммуникаций, которые, значит, масса новых типов коммуникаций, которые идут. Вот вы знаете, какое внимание уделяет этому Медведев, который даже встречается с Цукербергером, ну, так сказать, его айфончиком зовут, значит, так сказать, в таком. Вот. Так он рассматривает вот это, значит, коммуникационное время как средство, техническое средство более логичного вхождения России в мир, что, в общем-то, является действительно и таковым, и это не исключается. Путин эту же тему рассматривает совершенно иначе. Он ее рассматривает как, так сказать, способ, и это мы уже видим, что так происходит, я тут даваться в детали не буду, вот, происходит это пробуждение, так сказать, миллионов молодых людей, девушек и молодых людей, которые живут в далеких провинциях, которые не могут достичь этих, так сказать, центров, так сказать, сегодня притяжения культуры, политики и так далее, а через интернет они могут, так сказать, влиться в вот этот общий поток, так сказать, мировых дел, мировой культуры и так далее, которые, то есть это подъем провинции. Вот вам хотя бы один пример, который показывает различия подходов. Там все это очень глубоко расписано. Ну и второй, вот хватит ли президента твердости для мягкой силы, это, так сказать, не случайно я вынес это на обложку, потому что это очень серьезно, потому что мягкая сила сейчас приобретает огромное значение не только для внешних вопросов, о которых говорил Путин, но и для внутренних. Вот. И я вам должен сказать, что вот моя жизнь так складывается, что в последние годы, ну, последние лет 7, наверное, несмотря на возраст, я принимал участие в десятках различных круглых столов и конференций, на которых шли и идут дискуссии по вот всем этим вопросам. Причем по всему миру, от Австралии до Гонолулу, включая Бразилию, Катар, так сказать, ну, про Женеву, там, Страсбург, Вену, Варшаву, я уж не говорю, это само собой. Я очень хорошо в этой теме, так сказать, я ее понимаю очень хорошо, эту тему. И вот я вам хочу рассказать, вот просто как пример. И, кстати, он, по-моему, в книге даже есть, но я в любом случае писал это. Вот на одном из круглых столов в Страсбурге
Причем вы имеете в виду, как вот представитель Российского фонда мира, мы едем только за российские деньги, исключительно. Поэтому мы свободны, и я свободен, так сказать, в своих высказываниях, и мне никто музыку заказывать не может. А приезжают туда некоторые правозащитники, так сказать, которых приглашают за иностранный счет. И вот, так сказать, одна дамочка, кстати, член президентского совета, выступает и говорит, что она, так сказать, выступает за отделение Чечни от России, за немедленный вывод, значит, российских войск из Южной Осетии и так далее в этом же духе. Ну, конечно, приходится принимать участие в дискуссиях и так далее. Вот я вам привел, так сказать, довольно острый пример, но особенно важно, что это член президентского совета. Я не знаю фамилии, не называю, потому что, в общем, это не имеет значения, и не для этого мы тут собрались. Вот. И поэтому, когда я говорю, вот ставлю вопрос, хватит ли твердости президенту для того, чтобы, так сказать, для этой мягкой силы, чтобы без, так сказать, репрессий, без завинчивания гаек и так далее, чтобы, так сказать, добиться своего результата методом убеждения и так далее. Это вот вопрос очень важный. Вот. В этой книге есть очень интересная глава, которая называется «Информационное сопротивление». Надо сказать, что статью на эту тему я написал еще 10 лет назад. А сейчас просто ее расширил, то есть полностью оставил текст, который был 10-летней давности, а сейчас добавил то, что происходит сейчас, и вы знаете, так сказать, насколько сильно сейчас информационное сопротивление политики Путина, так сказать, и вот я как раз об этом тоже пишу. В заключение я хотел вот что сказать. Я испытываю очень большое удовлетворение от того, что я вот эту книгу написал и издал. Очень большое. Почему? Потому что получается, я очень внимательно слежу за всеми действиями Путина, за всем тем, что происходит в России, как, что, чего. И, кстати говоря, Путину эта книга вручена в руки. Так сказать, он был очень удивлен, так сказать, выходу этой книги, потому что она вышла, так сказать, самотеком, без заказа. Никто меня не просил об этом, я сам это сделал. Вот, очень был удивлен. И, так сказать, я не льщу себя надеждой, что он вот все прочитал и, так сказать, что-то там такое, значит, использовал. Но факт то, мне очень приятно, что вот все его последние шаги, они полностью укладываются в те концепции, потому что книга-то, она, я бы сказал, взыскательная. Я, так сказать, говорю о том, так сказать, что Путину надо сделать, если он хочет добиться того, чего он хочет добиться. А, на мой взгляд, цель Путина – это войти в историю как в качестве лидера возрожденной России. Такова моя цель. Если он этого хочет, то он должен делать какие-то определенные шаги. И вот все, что происходит в последнее время, это полностью укладывается, так сказать, в мою концепцию. И я очень доволен, что мне удалось, так сказать, понять, угадать, как это делать, что будет, как будет. И я себе, между прочим, очень хорошо представляю в ближайшие годы, как будет развиваться Россия. Очень хорошо, это отдельный разговор. В книге, так сказать, его нету, это, так сказать, отдельно. Вот, я себе это очень хорошо представляю. И, кстати, последняя глава книги, я хотел бы на этом вот закончить, она называется «Будет ли мюнхенская речь на внутренние темы?». Как вы понимаете, тоже, так сказать, с подтекстом глава. И, так сказать, в общем, те, кто интересуется по-настоящему политикой, внутренней политикой особенно, так сказать, и, конечно, эта книга была бы очень интересна, потому что она насыщена, так сказать, фактурой, и делами, и аналитикой и так далее и тому подобное.